Я с собой нет документов. Ну что твои документы? Так. Что вы говорите? Да, машина вам делает. Да, вряд ли. Так. Ладно, тебя прости. У меня нет документов. Вы считаете, это нормально, что вы делаете? На это составить, конечно, он же серебряный сидит. Права, Чего ты? Чего, конечно? Зарплату оплатит 5 тысяч. Что-то много подписок. Вот такие штрафы, вот. Товарищ лесник вам скажет. По закону города Москвы. Давай тушу. Максим. У нас по закону города Максим. За это нарушение 5000 рублей штраф. Здесь по всему лесу костер вообще. В мангале, пожалуйста. В мангале нельзя. Тебя как зовут? Серега. Серега. В мангале у нас нету штрафа. Нет, в мангале у нас здесь на территории леса уже штраф. Да ну куда идти? Ну пошли пока. Ну сейчас по лесу идти. Ну пойдем, ты говоришь. Вы просто, я говорю, до этого ходил, вы жарить везде. Ну ты мне покажи сейчас. Пошли покажешь. Ну сейчас что я буду по лесу ходить, костер смотреть? Вот я вижу, что вы что делаете, понимаешь? Что вы делаете, это незаконно. Я смотрю, ты пока немного выпил, ты адекватный. Вон, вон вода. Затушим. За это предусмотрен штраф 5000 рублей. Ну, он это, Если не хочешь, чтобы был штраф 5000 рублей, то купите себе мангал, он стоит 149 рублей в копеечке. Мы вообще не в курсе. Будешь насчет выставлять мангала. на это? Ну куда одевайся? Одевайся с нами, проедь. Скиньте по 1500 ему потом. Что, вы здесь не сможете составить? Что? На Салтыковской за это составляют. Если у тебя на месте есть 5000 рублей штраф, я здесь оставлю сейчас. Не, ребят, ну при чем штраф? Мы здесь собрались. Подожди, это закон Откуда мы города знали, что? Сфотографировал? Иди собери, Кого? там на лавочку сядь и Да. подожди. Так мы сидим на Мы здесь лавочке, тоже мы не вышли просто в лес так собрались, отдохнуть. понимаешь? А то, что ты заплатишь штраф 5000 рублей, мне с этого федерального бюджета, куда идут деньги, они мне платят зарплату, понимаешь? Да, при чем тут это? Я просто ты по-человечески работаешь? с тобой разговариваю. А? Ну вышел я, что я не человек, я не могу пожарить мясо. Не можешь в мангале. В мангале ты можешь пожарить мясо, жарить в мангале. Открытый костер нельзя разводить. Ты Ну, мы новости поняли. слушаешь? Давай мы на него затушили. еще составим, что он Мы разговаривает? затушили. Ты новости слушаешь вообще? По всей России сейчас пожалуйста. Я не слышал Ты насчет здесь, этого. блядь, деревья, бревна эти, блядь, жаришь. Я насчет этого не слышал. Вообще не знаю. Что, поехали к тем, Валер? Давай на него составим.